Я хотів би трохи розвинути тему, що підняту попередніми ораторами, виступатиме двома мовами, мені здається, це відповідає космополітичному духу конференції, ну і, власне, темі мого виступу. Отже, цивілізаційний вибір України. Найчастіше він розглядається як вибір між імперією та незалежністю між е, руським міром та українським світом. Але кожного разу, коли Україна вибирала... Незалежність від імперського цивілізаційного проекту на початку 90-х, у 2004 чи у 2014, то виявлялося, що всередині цього вибору виникає ще один новий вибір. Бо постає питання: а якою саме має бути незалежна Україна? Яким саме має бути цей е, український світ? И фактично в Украине много лет конкурируют два альтернативных цивилизационных проекты. Сторонники первого проекта, преимущественно либералы и космополиты, считают, что независимая Украина должна быть максимально инклюзивной, должна быть страной для всех, кто готов связать себя с ней. То есть украинцам может считаться любой человек, отождествляющий себя с независимой Украиной. А его происхождение, родной язык, культурные и иные предпочтения не имеют принципиального значения. Этот же инклюзивный подход распространяется и на историко-культурное наследие прошлого, не только на наших современников. То есть считается, что Украина может и должна претендовать на ту часть имперского культурного багажа, которая создавалась на украинских землях с украинским участием. И неважно, что подумают и скажут в Москве об этом. Если чей-то жизненный, профессиональный, творческий путь связан тесно с Украиной, то это частица нашей истории. Да. Если одессит Исаак Бабель не писал на украинском, не был сторонником ОНР, то его одесские рассказы все равно остаются частью культурного наследия Украины, которое украинская Одесса должна сохранять и беречь. То есть, с этой точки зрения, сила Украины в ее многообразии: чем больше очень разных, непохожих людей сможет привлечь украинский цивилизационный проект, чем шире будет круг лиц, ощущающих свою причастность к Украине, тем лучше, тем больше шансов на успех у страны. Однако исно и альтернативно. Протилежна позиція, що незалежна Україна має бути максимально ексклюзивною, тобто країною не для всіх українцем може вважатися лише та людина, яка відповідає низці достатньо. Жорстких критеріїв справжньої українськості мовних, культурних, історичних тощо, наприклад, українець ну має спілкуватися саме українською, боронь боже на російською українцю не можуть подобатись твори там Толстого чи Достоєвського. Українець не може критично ставитись до постаті Степана Бандери чи Романа Шухевича. І будь-яке відхилення від цих критеріїв означає автоматичне виключення такої людини з кола українців, і такий само жорсткий ексклюзивний підхід застосовується і щодо історико-культурної спадщини. Тобто, наприклад, якщо Одесит Бабель чи Ільс Петрова не писали українською, не підтримували УНР, то Їхня творчість це точно не частина культурної спадщини України. І нехай Москва їх собі забирає і вдавиться. Бо з цієї точки зору сила України це монолітність та однорідність. Нехай з нами буде менше людей, але це будуть 100% наші люди, наші однодумці без жодних сумнівів, без жодних компромісів. Або. Нехай наша культурна спадщина буде меншою, але це буде стовідсотково наша національна спадщина, яку ніхто не зможе якось там пов'язати з імперією. В принципі, на протяженні 30-ті незалежності інклюзивний підход, інклюзивний концепт був більш популярний в Україні, і багато знакові віки новішої історії зв'язані іменно з тріумфом. инклюзивности. То есть это и провозглашение независимости в начале 90-х, которое объединило очень разных, не похожих друг на друга людей от э, диссидента Черновола до коммуниста э, Кравчука, от львовских интеллигентов до шахтеров Донбасса. Это, например, и триумф шоумена Владимира Зеленского, которому в 2019 году удалось привлечь на свою сторону очень разных людей. Но, конечно, самые яркие примеры вот этой победоносной инклюзивности – это два украинских Майдана. Достаточно вспомнить, что в 2013 году Евромайдан в Одессе начинался у того самого ныне скандального памятника Пушкину. Там был уже размещен баннер с, опять-таки, пушкинской цитатой «Там все Европой дышит, веет». И, конечно, нечто подобное было трудно представить на Евромайдане где-нибудь в Тернополе. Но в масштабах всей страны Евромайдан выступал как единое движение, которое благодаря принципу инклюзивности смогло вобрать в себя очень разных, не похожих друг на друга людей. И это стало залогом успеха в отличие от, например, так называемого налогового Майдана в 2010 или языкового Майдана в 2012, которые потерпели неудачу, поскольку были чересчур эксклюзивными, просто не смогли привлечь достаточный широкий круг сопричастных. Тим спочатком повноштабної московської агресії проти України на коні опинилися саме прихильники ексклюзивного підходу. Давайте будемо говорити відверто: кровопролитна війна не сприяє дійсно поширенню якихось ліберальних космополітичних ідей, поширенню толерантності терпимості. Навпаки, простока війна створює попит саме на Ідеологічну монолітність на жорсткі уніфіковані макери, аби відрізняти своїх від чужих своїх від ворога. В Україні з ворогом можна пов'язати дуже поширену мову спілкування, досить поширену культуру і. Нинішня гуманітарна політика України, курс на таку жорстку деколонізацію, деросифікацію це саме втілення ексклюзивних підходів у життя, і фактично прихильники ексклюзивного концепту стали бенефіціарами кремлівської агресії проти України. Дехто з них каже про це досить відверто, наприклад. Пан Олександр Музичко, один з ідеологів радикальної деколонізації Одеси, нещодавно назвав війну Божим даром О, ідеї, які до великої війни виглядали надто радикальними або взагалі маргінальними, дійсно стають мейнстримом. Фактически, многі сторонники ексклюзивного підходу увірені, що Никакой конкуренции двух цивилизационных проектов в Украине больше нет. И никакой дискуссии на эту тему больше нет, поскольку Большая война поставила в ней окончательную жирную точку. Но сегодняшнее мероприятие как раз-таки доказывает, что дискуссия все-таки продолжается. И вполне естественно, что в этих спорах именно 10 досталась роля своеобразного камня преткновения, поскольку в силу своей традиционной космополитичности Одесса очень хорошо вписывается в концепт инклюзивной Украины и намного хуже в концепт Украины эксклюзивной. То есть, чтобы Одесса просто соответствовала эксклюзивному представлению о подлинной Украине, чтобы уважить Одессу вот в это прокрустого ложа национальной эксклюзивности, необходимо перечеркнуть обширный пласт городской истории, городской культуры, городского текста, скажем так. И этот пласт настолько велик, что у кого-то возникает законный вопрос, а позвольте, а что же тогда останется от Одессы? В тему Одесса – это единственный выняток. У Росполвины есть место, где эксклюзивные подходы практически не работают. Это ЗСУ. Тобто наші збройні сили залишаються абсолютно інклюзивними. Майже ніхто, окрім Ну хіба що покійний пані Фаріон, не каже, що не можна мобілізовувати російськомовних, не можна мобілізовувати там Бабеля чи Булгакова, бо це не справжні українці, це потенційна п'ята колона. Ну як їм довірити зброю? А раптом вони перейдуть до ворога? Ні. Подібної риторики практично не чути, виявляється, що мобілізовувати можна усіх, що зброю можна давати усім, що е, захищати Україну, е, гинути за Україну можуть усі незалежно від національного походження, мови спілкування, культурних чи інших вподобань. Чому так? Бо зараз в Україні дуже потрібні солдати, і будь-яка ексклюзивність у збройних силах це недозволена дозволена розкіш. Но если сейчас Украине очень нужны солдаты, то в перспективе, в период послевоенного восстановления Украине будут очень нужны люди как таковые, поскольку послевоенная Украина столкнется с такими проблемами, как острый демографический кризис, депопуляция, отток молодых мужчин после открытия границ, необходимость как-то возвращать из-за рубежа украинских беженцев – преимущественно уроженцев э, русскоязычных регионов, необходимость, вероятно, привлекать иммигрантов из других стран. И эксклюзивный подход, мягко говоря, не будет способствовать успешному решению всех этих проблем. Поскольку принцип эксклюзивности предполагает, что в теории, что у нас выстроится некая гигантская очередь из желающих связать себя с Украиной, а некая строгая жюри будет решать, вот, кто этого достоин, кто нет. Но на практике, скорее всего, будет совершенно по-другому. То есть никакой огромной очереди не появится, люди не станут массово конкурировать за право быть частью Украины, а наоборот, Украине придется конкурировать за них. Украине придется прилагать колоссальные усилия, чтобы привлечь как можно больше людей очень разных и не похожих друг на друга. Так что можно ожидать, что в таком случае у сторонники инклюзивной э, Украины, инклюзивного концепта получат новые веские аргументы в свою пользу, и, вероятно, у них появится надежда э, взять реванш в этом состязании с адептами эксклюзивной Украины. Но чтобы эта надежда стала реальностью, Має все ж таки закінчитись війна, і війна має закінчитись на прийнятних для України умовах. Україна має зберегти незалежність, Україну має повернутись безпека. Тому наприкінці мого виступу я пропоную просто подякувати людям, від яких насправді зараз найбільше залежить наш майбутній цивілізаційний вибір. подякувати воякам інклюзивних збройних сил України. Дякуємо. В мене одне запитання ще є. Е, е, я теж читаю ваші публікації на українській правді з великим задоволенням і цікавістю. Е, я хотів би вас запитати, як вам здається, чому зараз в сучасному інформаційному просторі медійному абсолютно нерівномірно представлені, як мені здається, ось ексклюзивна і інклюзивна цивілізація? Чому ось так мало журналістів, так мало медіа mm. намагаються якось просувати інклюзивну концепцію? Тим паче, що ну абсолютно логічно, що вона вигідна як стратегія України державі Зараз і в теперішньому, і в майбутньому її житті. Ось як вам здається, чи бояться люди, чи яка є причина ось такої пасивності людей, що виступають за інклюзивну модель України? Я гадаю, що просто для багатьох людей і найбільше публічних людей, так, найбільша цінність це завжди бути в тренді. Тобто, якби трендом була інклюзивність, то о, багато людей не стали б мовчати, а писали б активно, обговорювали цю тему. Але зараз ну, мода саме на ексклюзивність це природна мова о, воєнного, о, мода воєнного часу. І тому люди, для яких важливо бути в тренді, не випасти з тренду, або займають дещо конформистскую позицію, або просто воліють ну, мовчати, дочекатись там кращих часів. Я не могу где-то засудить Юрий Романенко и самое и в развитии того, что вы говорите и самое смешное, что эти же люди э, осуждают там людей, которые молчали там в 1937-м в 1932-м. Они говорят, как могли те, значит, значит наши пращуры, как они могли молчать, это было неправильно там. И то, что вы говорите, это, пане э, Дубинянский, это просто демонстрация того, что все эти люди Люди, это просто стадо конъюнктурное стадо, вон и стадом було, еще про Радянському Союзе, еще зараз. И вон и просто дивляться, как говорят на русском, они держат носики вот эти вот свои по ветру, вот. И поверьте, как только развернется, повеет свежий дух свободы, как бы новой жизни и так далее. Вот это все стадо, Оли Поляковы, все вот эти вот как бы там и прочие, селебритис, не селебритис, они все дружно, подняв хвостики, побегут туда и будут кричать инклюзивность, инклюзивность, русский язык, у вас единственное попало в пример. Ну, я так... ну, я бы не сравнивал все-таки условия э, современной Украины даже в разгар с крупнейшей войны 21 века с 30-ми годами прошлого столетия. Естественно, современные конформисты э, находятся в э, абсолютно несопоставимо лучших условиях. И никто фактически не грозит им никакие не ни лагеря, не ссылки, но для кого-то э, выпадение, скажем, из тренда, выпадение из тусовки э, все равно кажется вот Представляется... Вы абсолютно отлично подчеркнули, что на самом деле, конечно же, они не находятся перед такими вызовами, как человек там в 1937 году. И это только подчеркивает мелочность эпохи и мелочность этих людей. Потому что они, им даже страшно вот сказать вслух то, что они реально думают, и после этого им реально ничего не пролетит. Ну, прибежит какой-то стадо каких-то там сетевых хомячков, из которых 90% будет ботов, и напишут фе под их, под их страничкой там где-то в Фейсбуке или еще где-то. Вот. Поэтому это на самом ну, деле... Возможно, это, моральный это моральный коллапс. Да. Это моральный коллапс мышей, серых мышей, которые как бы формируют, вот являются властителями там вот этих вот конформистских дум. Смотрите, я хочу просто сказать, что мы уже немножко скатываемся на мышей, на, на серых на конъюнктурщиков и так далее, и так далее, но э, с всю историю, вообще существования истории в Европе, с древнегреческих, древнеримских времен, мы знаем, что изгнание было наказанием хуже смерти. То есть не надо говорить, что прям все, э, что если вас не посадят в Гулаг, вы... изгнание всегда было хуже смерти, это была самая высшая э, форма наказания. Так что что мы делаем? Мы создаем э, ситуацию, где люди могут себя ощущать неизгнанными. И конъюнктурщики к нам приплывут, и мы их обнимем. Жарко. Я тогда еще не ну, Вы на самом деле, Модель инклюзивной Украины включает в себя и конъюнктурщиков, и конформистов как составную часть от этого никуда не денешься. Да? То есть, если мы начнем исключать тех, кто нам не нравится, то чем мы будем отличаться от, скажем, сторонников эксклюзивного проекта? Только языком? <sharp> i <inhale>